Самое важное, что вирус живет на пластмассовых, стеклянных, металлических поверхностях до суток. И поэтому их надо обрабатывать, если в этом помещении был больной или подозрительный на заболевание ОРВИ человек. Обрабатывать с помощью? Обрабатывать в первую очередь вот эти лосьоны дезинфицирующие. Второе – это окислитель, который содержится, например, в стиральном порошке для белья, для белого белья. А здесь двойное действие. Во-первых, поверхностно-активное вещество, которое разрушает оболочку вируса. А во-вторых, еще и добавляет, вот этот окислитель добавляет то, что он разрушает некоторые структуры на поверхности вируса.